привет, с вами Котеть и сегодня я вам покажу идею для личного дневника. Мишка хочу использовать как кармашек. Для этого я возьму, так согну его. Теперь я в них наклею такую чиха, Э, эту чесалку тут там будет написано, там, что у тебя подчислялось, там, глаз на удачу, там, такое, ну, и когда будет что-то чесаться, надо сюда посмотреть, и обязательно узнаешь, к чему и что как. Теперь я сделаю вот такие закладочки в дневник и вырежу. Ну, если вам понравилось это видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. А с вами была Юлька Тадей. Ушки-мишки.